Ой, Становлюсь на колени Отче небесный Отец во вселенной Ради Иисуса, ради Христа Господи, помилуй меня Путь к рождению и становлению церкви «Голос надежды» в городе Канатоп был непростым. Так, в феврале 1993 года для проповеди Евангелия в Сумскую область из города Луцка Волынской области от миссии «Голос надежды» приехали директор миссии Николай Синюк, его заместитель Евгений Мельничук, евангелист миссии Виктор Клец, редактор газеты «Голос Надеи Юрий Вавренюк и евангелизационная группа «Евангельский голос», руководитель группы Виктор Якимов. Одну из первых своих евангелизаций они провели в Канатопе, положив начало миссионерской деятельности. Позже от миссии «Голос надежды» постоянно приезжали миссионеры и христианские евангелизационные музыкальные группы. Среди миссионеров был и нынешний епископ Сумской области Виктор Витальевич Клец. Як розпочалася праця на Сумщині в 1993 році, взагалі першим місцем проповіді Євангелії було обрано конотоп. Спочатку планувалося розпочати із обласного центру, але я думаю, що на це була і Господня воля, план Божий. Що Володимир Кірпічов, який був посильним для того, щоб розклеїти афіши для євангелізації, він зупинився в Конотопі, розклеїв афіши і через тиждень чи два, я вже не пам'ятаю, із Луцька виїхала місіонерська євангелізаційна команда. На чолі з директором місії голос Надії Миколою Петровичем Сінько. Це була зима. і Взагалі в конотопі ми нікого не знали зовсім. Коли приїхали, це вже було темно, поселилися у місцевому готелі. І так почалися перші евангелізації. Люди дуже неохоче й мало приходили. І тому приходилося. На колінах з постами, тому що ми на два тижні приїхали до Господа кликати, щоб Бог все-таки зрушив ці твердині і почали приходити люди. Ну і мало помалу про нас дізнались місцеві християни, це євангельські християни-баптисти, місцева церква. Вони дуже так добре відгукнулися, приходили. Ми гарно подружилися з ними. Вони допомагали, допомагали як могли, дякувати Богу. Ця була поміч відчутна. Крім того, в Підлипно ми познайомилися теж з місцевою сім'єю. Вони віруючі. Сім'я Калошиних, яка жила в Підлипно. Вони нас запрошували до себе додому після євангелізації. Нас пригощали. І ну так нас зав'язалася гарна тут така дружба. Ми допомагали чим могли. І так перші два тижні пройшли. Пройшли, я би сказав, непогано. Люди потихеньку підходили, дехто молився, молитвою покаяння. І ми зрозуміли, що треба продовжувати працю. З того моменту ми почали тут регулярно івангелізації. Регулярні служіння місіонерські, не без проблем, не без труднощів було. Ось. Але ми все це залишилося, можна сказати, позаду, тому що радувало те, що люди, хоч не багато людей, але почали навертатися до Господа. В має 1993 року вместе з іншими місіонерами в наш город приїхав Олександр Устимчук, Кто мог подумать тогда, что этот совсем еще юный проповедник Евангелия станет пастором Конотопской церкви «Голос надежды». Но это случилось не сразу. В домах культуры вагоноремонтного и электромеханического заводов миссионерами был показан фильм «Иисус», и всем желающим были подарены Евангелия и розданы анкеты для покаяния. Александр Устимчук остался в канотопе, чтобы продолжить встречи с людьми, которые посмотрели фильм и заполнили анкеты. Людям нравилось слушать проповеди Евангелия, но не было желающих вступить в завет с Господом. Но у Бога был свой план. Александр Устимчук со своей женой Галиной при поддержке миссионеров и христианских музыкальных групп продолжали трудиться на Божьей Ниве с надеждой и верой в то, что семена, посеянные ими, дадут всходы. Они проповедовали в домах культуры, в трамваях, на стадионе «Юность», на улицах, во дворах города. Как а, мои 20 лет назад, Коли ми приїхали, то я ніколи не думав, що залишився в конотопі. Він для мене був дуже страшний, мрачний. Це була раді інтересу моя поїздка, але я не знав, що в планах Господніх є те, щоб я залишився тут вже майже на цілих 20 років з моєю сім'єю. І я дякую Господу. Було важко, були часи відчаю, були важкі часи, були недоспані ночі, хвилювання, переживання. Але надія на Господа, надія на Його слово, що він сказав «Я Не оставлю, не покину, дала мені сили і бажання пройти ці 20 років, за що я вдячна нашому Ісусу Христу. У мене трудності, коли переїхали в конатор вже служити як місіонери, ми молилися і постилися, і Господь прибавляв спасання до церкви. І це раділо наше серце. Були вже різні розчарування, і не гаради, і щось не вийшло. Але ми йшли вперед, Бог нам допомагав, и мы бачили руку Божу. В конце 1993 года в помощь миссионерской семье Устимчук вместе с Виктором Клец для постоянного служения приехала совсем еще юная преподаватель воскресной школы Вита Мали. Вита принимала активное участие в евангелизациях, трудилась с детьми в интернате, рассказывая детям о Боге, вела уроки в воскресной школе при церкви. Позже к служению в Канатопе присоединилась миссионер Наташа Кондратовец. Наташа также принимала активное участие в евангелизациях, вела музыкальное служение в церкви. Песни, которым она научила наших братьев и сестер, в церкви поют до сих пор. В конце 1993 года, после двух евангелизаций с участием музыкальных групп миссии «Голос надежды» «Авен Езер» из ПГТ Маневичи, «Евангельский голос» из города Луцка, «Маяк спасения» из села Лепно и других, собралась небольшая группа людей, которые посещали служение постоянно. Семена, посеянные братьями и сестрами, дали первые всходы. А 27 марта 1994 года состоялось первое водное крещение, которое приняли 10 человек. Этот день и является датой рождения церкви ⁇ Голос надежды ⁇ в городе Канатоп. 24 июля состоялось второе водное крещение, которое приняли 8 человек. Так водное крещение принимали по 10, 15, 20 человек в год несколько лет подряд. На сегодняшний день церковь насчитывает 120 человек. Спасибо Богу, могу сказать, за весь путь, которым Он меня провел. Это начало моего пути, 1994 год, когда я впервые изъявила желание прийти на служение, миссионерское служение, услышала псалом такой, что мир не поймет тебя, только сильнее ранит, и лишь Господь, любя, руки свои протянет. Эта песня вызвала у меня надежду. Благодаря моим наставникам, благодаря церкви «Голос надежды», которая для меня стала той вефездой, той купальней, я получила новое зрение, и те страдания, какие были допущены в моей жизни из-за семейных обстоятельств, начали уходить на второй план. И Бог занимал мое сердце более и более. Были у меня такие хорошие наставники, Наташа Кондратовец, Надя Чепурная, они всегда рядом, возле меня были, поддерживали меня, молились за меня. И я на служение ходила за силой Божьей, чтобы преодолевать все трудности. И слава Богу, я научилась радоваться, научилась доверяться Богу. Это Его милость великая. Благодарю церковь мою, которая терпеливо на все вопросы мои отвечала. Иду мысленно, имею вопрос к Богу, и с кафедры звучал ответ. И я увидела, что Бог живой, а пришла через то, что первый Валера, сын мой, познал Господа, и я сильно была великой противницей этого. Потому что те перемены, которые в нем произвел Господь, для меня были очень непонятными. Я не думала, что такая сила Господня так может поменять человека. Валера стал мне указывать, где я могу найти ответы на свои вопросы в жизненные. И стала читать Библию. Бог стал ко мне через псалмы проговаривать. И так моя жизнь сейчас в церкви. Я благодарю Бога за братьев, сестер. Я пришел в церковь весной 99 -го года. Молодежь охотно приняла меня в свой коллектив. Мне нравилось быть с ними на евангелизациях. Мы вместе пели, вместе молились. Для меня было трудно проповедовать, но пастор, дьякон, Саша Пономаренко, они задавали мне вопросы, ты готов проповедовать и умирать? На то время умирать я был готов проповедовать не очень, но все равно надо было и шел и проповедовал, и так я рос в служении проповедника. Молодежное служение развивалось. Такие люди, как Таня Гречка, Анатолий Рабы, Ира Иванюк, Наташа Судус. Это тот актив, с которым мы много всего прошли, много тортов съели, много чая выпили. А также много потрудились для Господа. Брат Анатолий Дейнека очень много служил своим транспортом. На его мотоцикле мы объездили много сел я благодарен Господу за это время, когда я мог духовно возрастать. я в миру была вообще что? И с мирскими общалась. И привлекала меня употреблять и спиртное даже. И в семье у нас неполадки были. А потом встретила я в церкви одну женщину, Лидия Николаевна была. И она мне сказала, а я хожу в церковь. Я первый раз поехала с ней туда в апреле месяца 96 -го года. И мне понравилось там. с того вечера начала ходить. Покаялась я когда. Я пришла домой, и у меня сразу отвращение к спиртному напитку появилось. В 96 году, 27 -го июля, я приняла водное крещение. И Бог меня так благословлял, Хотя были всякие невзгоды, и ноги, руки болели, кашель был, бронхит. Избавил Бог меня и от этого. Ноги исцелили. Наоборот, уже 20 лет прошло, а я еще хожу своими ногами. Мне нравится эта семья. Где надо какое-то участие в церкви принимать, я принимаю. Бог меня благословляет, исцеляет, поднимает меня. Поднимает, и я очень рада. Хотя у меня сейчас нет, и сын помер, и муж помер, и второй сын помер. Но в этой семье я в мире, дружбу, и любовь имею. И благодарю Господа. Благодарю за все, благодарю. Большой помощью в служении нашим братьям на протяжении трех лет была возможность бесплатно использовать для служений помещение в Доме культуры Конотопского вагоноремонтного завода, которое любезно предоставлял его директор Колесников Валентин Яковлевич. Добрый и отзывчивый человек. Летом 1996 года при участии миссионера Дроган Калины Ермолаевича удалось приобрести помещение для церкви. Это было недостроенное здание для приема стеклотары. Строительство дома молитвы продолжалось на протяжении нескольких лет при участии членов церкви и верующих из других церквей. Большая благодарность всем нашим братьям и сестрам, которые на протяжении всех этих лет молились и усердно трудились, созидая здание церкви. Продолжшь праці, коли ми вже стомились орендувати приміщення, ходити з одного місця в друге місце, Бог благословил у нас будинком, який був майже зруйнований. Но з Божою допомогою, з любов'ю. Церкві, братів, сестер і всім тим, хто був неравнодушним до того, щоб допомогти нам збудувати цей будинок. Ми маємо його сьогодні. Ми не орендуємо, маємо достатньо часу, в будь-який час. Ми збираємося тут, а служимо, молимося, приймаємо гостей. Ну, це просто Божа милість, за що я дякую Ісусу Христу і всім дякую тим, хто вкладав свою працю. Дуже багато історій, дуже багато спогадів, яких не описати, не розказати. Але я верю, что записано это в книге Божий и Бог отдаст каждому за ту доброту, за той вклад в строительство дома молитвы. В церкви рождались новые семьи. Александр и Татьяна Пономаренко, Артур и Валентина Кочарян, Николай и Ольга Хрокола, Сергей и Ирина Иванюк, Анатолий и Татьяна Рабы, Виталий и Вита Устемчук, Василий и Сусанна Кишко, Павел и Жанна Устемчук и другие. Также рождались новые постоянные служения, такие как молодежная, воскресная школа, хор, служение по изучению Библии, тюремное служение. Я покаялась в 2004 году. Не находила смысла жизни, пока не услышала Божий голос в своем сердце. В церкви «Голос надежды» я ответственная за музыкальное служение. Я чувствую в этом свое призвание, я очень люблю заниматься с детьми. Дети очень любят славить Бога и с удовольствием участвуют в служении. Церковь «Голос надежды» — это моя семья, и в этой церкви Бог меня благословляет. В 16 лет Бог мене призвав, дав покаяння мені. В 99-му році прийняла водне хрещення. В мірі служила для оцього царя, цього світу. А коли покаялася, отримала те, що маю своїм голосом, своїм талантом, трудитися для Господа, щоб мій голос прославляв ім'я Господа. Пішла вчитися, вивчилася на регента. І так з 2001 року несу по милості Господній в церкві голос Надії, служіння диригента хору церкві Голос Надії. Займаюся я сестринським служінням, маю задоволення в цьому служінні, особливо тоді, коли бачиш, що сестри міняються, коли їхнє життя переображається. Сестринське служіння не тільки служіння Марії, але й служіння Марії. І я багато часу зділяла із сестрами для того, щоб приготувати обіди, конференції служити ми і мали задоволення в цій справі. Церкві займається дитячим служінням. Дуже люблю, дуже рада, що це маю. Бачачи рвіння дітей до Божого слова до пізнання, хочеться ще більше вдохновляти їх і себе бачиш в собі розвиток і росиш сам вивчаючи біблію. Я надію, що діти, які навчаються в недільній школі, будуть служителями для Божого царства. З 96-го року я посвятив свою життя Богу. Он нашел меня в местах лишения свободы, когда я умирал. Он чудным образом прошел через меня Духом Святым, выдавил все болезни с каждой клеточки моего организма. У меня была почечная колика. И с того времени я живу свидетельством Божьей славы. Господь призвал меня, чтобы я свидетельствовал по тюрьмам. В Канатопе мы трудимся местной колонии поселения. Несем Слово Божье. Также приглашают меня на 56-ю. Это перекресток в область особый режим, где находятся и пожизненно заключенные. Потом 43-я колония в Харькове мы посещаем. Также мы несем Слово Божье на евангелизационных служениях по различным поселениям, поселкам. Я рад, что меня Господь нашел. Для меня это жизнь, для меня это счастье. Господь вернул мне все то, что забрал у меня сатана. Сатана забрал у меня и квартиру, и семью. И хотел жизнь забрать. Но слава Богу, Господь милостливый и любящий. Он вернул мне все, вернул мне жизнь вернул мне жену. Мы сейчас живем, служим Господу, радуемся от этой жизни, потому что мы с Богом. С того времени, как у нас появилось свое здание церкви, Канатопская церковь «Голос надежды» стала центром служения миссионерам и служителям, которые приезжают для служения в Сумскую область. Здесь они находят теплый прием и ночлег. До молитви служить нам не тільки для того, щоб збиратися, молитися, проповідати Евангеліє, а ну, служить як і основною базою для всіх місіонерів, для всіх гостей, для всіх приїжджих, які приїжджають на Сумщину, вони приїжджають через місто Конотоп і вони знаходять тут притулок в домі молитви. Ми їх кормимо, даємо ночлі, спілкуємося, радіємо, молимось. Звідси и приезжают и уезжают и то, я верю и знаю, что дом молитвы — это не просто приміщення, это место для детей Божьих в любой час и для всех. Наша церковь выросла, со временем служение распространилось за пределы Конотопа. Евангелизации проводились в близлежащих селах: Поповка, Выровка, Казацкая, Духановка, Юровка, Землянка. Желтнева, Шаповаловка, Первомайская, Вязовое, а также в районных центрах, таких как Ямполь, Бурынь, Кролевец, Путивль. С ростом церкви Бог поднимал и взращивал новых служителей – диакона Александра Пономаренко, пастора Николая Хрокола, диакона Сергея Иванюка, диакона Николая Пархоменко – а самым большим событием 2012 года было рождение дочерней церкви в районном центре Бурын. Пастором этой церкви является Николай Хрокола, который духовно родился и вырос в нашей церкви. Была жажда в сердце быть миссионером. Бог дал мне такую возможность. И в 2004 году меня пригласили на обучение в ЛУЗ, в миссионерскую школу. И после общения с пастором Бог дал нам такое видение чтобы в Бурыне, в районном центре, неподалеку от нас, была церковь. Осенью 2004 года мы поехали туда. Поначалу это было трудно, людей было мало. Было такое время, что приходилось проводить собрания для себя. В декабре 2012 года состоялось торжественное служение. Молились за меня, доверили мне пасторское служение, рукоположили. Мы отделились и стали дочерней церковью на данный момент наша церковь состоит из 16 членов из многих населенных пунктов. Особо радует то, что все члены церкви, они активно участвуют в жизни церкви. Еще хочется сказать, что хотя мы и стали дочерней церковью, хотя отделились, мы считаем вас своей семьей, своими родными. В которых мы нуждаемся. Нуждаемся в вашей поддержке, нуждаемся в ваших молитвах, нуждаемся в частых ваших визитах. Будем рады видеть вас. Всегда рады служить вместе с вами. Пусть Господь благословит вас. Наша церковь еще совсем юная, но за эти годы мы стали большой семьей и верим в то, что принесем еще больше плода. Во славу Господа. 20-роки. Це не так багато пройдено шляху. Якщо порівнювати, 40 років йшли євреї до обітовної землі, то ми тільки на півдорозі. Тому двері церкви не закриті. Час спасіння продовжується. Проповідь Євангеліє звучить. Ісус закликає: прийдіть і отримайте спасіння, Найдете спокій для своєї душі. Тому ми запрошуємо всіх, хто буде нас слухати. Дивіться, ми будемо раді вас бачити в нашому домі молитві. І в кінці ми разом будемо в Його Царстві, в славі, святих, в вічності з Ісусом Христом. Хай Бог поблагословить всіх вас. Амінь.